Вкусного всем! Это кантонское блюдо, одно из восьми канонических кухонь Китая. Очень просто приготовить. Оно не требует сложных доставаемых ингредиентов. И при этом, попробовав его, вы точно скажете, это праздник какой-то. Вознесшиеся ребра. Гауше. Или восходящее. Название связано с соусом, с которого мы и начнем. Вознесение начнется с водки. Одной столовой ложки. Да, водка. Это одно из новых веяний. Раньше использовали рисовое кулинарное вино. Затем 2 столовых ложки уксуса, темного как у меня или светлого, лучше рисового, но можно и винного. Следующее вознесение 3 столовых ложки без горки сахара. В этом и суть названия соуса, мы постоянно повышаем размер добавок. Следующее увеличение 4 столовых ложки соевого соуса. Обычный, легкий или темный, на ваше усмотрение, это все отразится на цвете ребрышек. Далее заключительная пятая добавка 5 столовых ложек чистой воды. После перемешивания у нас будет соус для жарки. Кантонская кухня характеризуется именно соусами для жарки. Вознесшийся соус для вознесшихся ребрышек. Теперь ребрышки. Берите не очень жирные. Мясистые, впрочем любые свиные, нарезанные кусочками для удобства. Овощи. Около 4 зубчиков чеснока. Нарежьте довольно большими пластинками, в подаче они не участвуют. Также очистим сантиметра два свежего корня имбиря. Тоже нарежем пластинками. И лук зеленый, три стебля. С ним ничего не будем делать, после приготовления его удалим, так удобнее его будет убрать. В кастрюлю засыпаем ребрышки, заливаем холодной водой, чтобы только покрыть их и доводим до кипения на среднем огне. Прокипятив 3 минуты, воду сольем а мясо тщательно промоем от накипи. Такой способ применяется и в знаменитом шведском блюде дилшот. Рецепт есть на нашем канале. Безумно вкусная сливочная баранина. И переходим к последнему этапу. Нагреем в воке растительное масло. 2 столовых ложки. В идеале арахисовое или кунжутное. Распределим масло по воку. Хотя можно и сковороду использовать. Добавим чеснок и имбирь. Только появился запах, либо добавляем специи, бадьян или смесь пяти специй, знаменитую китайскую пряность, либо их не добавляем и сразу засыпаем мясо. Огонь большой. Обжарим мясо до пожелтения минут 5 со всех сторон. Затем добавляем соус, приготовленный в начале и на малом огне потушим ребрышки с полчаса. В середине добавим зеленый лук крупными кусками. Все время тушим под крышкой, переворачивая кусочки. Через полчаса уберем крышку, увеличим огонь и переворачивая кусочки выпарим бульон, одновременно покрывая мясо получившейся глазурью. Не пережарьте до черноты, нужно лишь заглазурировать. Это безумно вкусно, сладость еле уловимая, кислинка почти неуловима, поэтому они не похожи по вкусу на знаменитый кисло-сладкий соус. У нас с ним есть несколько китайских блюд, к примеру курица с ананасом. Подают с рисом, как правило, посыпав жареным кунжутом. Это блюдо традиционно используют на Новый год или на свадьбу. Оно символизирует энергию Янь, придавая жизненную силу. Приготовьте вознесшиеся ребра на ваш праздник, и помимо энергии, вы получите наивкуснейшее блюдо китайской кухни. А вам спасибо за просмотр. Подписывайтесь на канал Карчма и будьте здоровы!